Привет! С вами Изи, и сегодня мы будем делать вот такой вот кошелечек. Я их уже сделал 4. Вот. Туда можно вложить копейки. И для этого нам понадобится скотч и половинку листочка. Так, возьмем наш листочек, сгинаем вот так, примерно 4 клеточки. Вот. Вот с вашей стороны так будет смотреться. И вторую половинку вот так, где-то оставляем одну клеточку. Вот видите? Оставляем где-то одну клеточку. И теперь переходим к самой сложной части. Нужно загнуть, точнее не загнуть, а всунуть конец в конец. Я думаю, что вам сейчас будет смешно. Если в один не получается, лучше в другой. Поверьте, это нелегко сделать. Еще сам как-то не привык делать это. Вот, наконец-то. И засуньте как можно дальше. Примерно, чтобы вот так сделать, оставить где-то вот так. И можно прокрутить, чтобы было больше места. Вот. Взять там ручку, например. Ну, это толстая ручка. Или просто вот так пальцем. Вот, получается, у нас должно получиться вот такой кармашек. Ой, извините. Вот такой кармашек. Итак, нам нужен скотч. Вот, я сделал 2 заготовки скотча, приклею к столу, чтобы потом вам время не занимать. И берете, приклеиваете сбоку вот так и заклеиваете его. Вот, заклеили. Потом вот так и вот так. Да, забыл сказать, это мой второй канал. Это не какой другой Изи, это я, собственно, персона. Это просто мне друг, попросил меня, чтобы я создал второй канал, и я делал оригами. Вот такой кошелечек у нас получился. В следующем видео я буду делать кунай.